Это история для семейного вечера. Действие происходит в уютном казахском ауле, расположенном в предгорьях Заилийского Алатау. Огонь, который помнит предков. Ата– дедушка, мудрый старик с седой бородой. Аже– бабушка, добрая, которая хлопочет у печи. И внуки. Айсулу– девочка, лет 10, любознательная. И Ерлан– мальчик лет 7, непоседливый. За окнами воет ветер, неся с горных вершин холод и колючий снег. А за толстыми стенами саманного дома тихо и тепло. В центре комнаты потрескивает старый камин, сложенный из речного камня. Камин настолько старый, что камни на нем от времени и жара стали гладкими, как морская галька, и отливают теплым медовым светом. Внуки Айсулу и Ерлан сидят на кошме возле очага. Они закутаны в теплое одеяло и смотрят на танцующие языки пламени. «Ата?» – тихо спрашивает Айсулу, трогая шершавый камень камина. «А наш камин волшебный?» Старый Ата, поправляющий угли длинной кочергой, улыбается в усы. Его морщинистое лицо освещается огнем. Волшебный? Ха! В каждом доме есть свое волшебство, моя звездочка. Но этот камин, он особенный. Он помнит даже то, что забыли люди. Ерлан, который пытался поймать руками дым, сразу замирает. Помнит? А что он помнит? Про динозавров? Ата и Ажа переглядываются и тихо смеются. «Нет, мой Батыр», — говорит Ата, — «он помнит нашу семью. Хотите, я покажу вам его память?» А внуки согласно кивают. Ата берет горсть сухой травы, степного ковыля и бросает ее в огонь. Трава вспыхивает ярко, идет легкий белый дым. Пламя на миг становится золотистым. «Смотрите внимательно», — шепчет Ата. В дрожащем воздухе над камином начинают появляться картины. Сначала шум ветра становится громче, и дети видят бескрайнюю степь, по которой скачет всадник на низкорослом, но выносливом коне. Всадник молод, его глаза горят, за спиной лук и колчан со стрелами. «Это наш далекий предок», — говорит дедушка. «Его звали Тлеген. Он первый разжег огонь в этом очаге. Но тогда камни лежали не здесь, а прямо в степи. Он привез эти камни со священной горы на своем коне, чтобы сложить очаг для своей молодой жены. Видение меняется. Та же юрта, молодая женщина в белом платке, месит тесто у огня. Рядом стоит маленький мальчик, очень похожий на Ерлана. Видите мальчика? Это его сын. Он тоже был непоседой, как ты, Ерлан. Однажды он чуть не сжег юрту, играя с огнем. Но дух очага от Ана, мать огонь, пожалела его и лишь слегка опалила ему пятки, чтобы был умнее. Ерлан машинально прячет босые пятки под одеяло. Айсулу тихо смеется. Дедушка бросает в камин новую щепотку травы. Пламя меняет цвет на синевато-багровый. Картинка мерцает. Теперь дети видят не юрту, а бедный глиняный дом. За окнами метель страшнее нынешней. У камина сидит женщина в старом латаном платке. Она кутает в лоскутное одеяло 3 детей. Мужчины рядом нет. Это годы больших испытаний. Голос Ата становится тише. Война. Наша семья потеряла кормильца. Моя бабушка, ваша прабабушка, осталась одна с детьми. Еды не было, дров не было. В ауле все замерзали. Видение женщина гладит камни камина и что-то шепчет. Она кладет в остывающий зев свою последнюю сухую лепешку.
Она просила огонь не угасать, просила духов предков защитить детей. И вдруг на картине происходит чудо. Старый камень, тот самый, что сейчас находится слева от дедушки, начинает мягко светиться изнутри. От него идет такое сильное тепло, что женщина может согреть над ним замерзшие ладошки детей. А на утро соседи-кочевники приносят ей дров и еды. Говорят, что ночью им приснился сон, будто их предок, Тлеген, указал дорогу к юрте. Камин согрел их сердца, говорит Аже, промокая платком уголок глаза. Он всегда хранил наш род. Ну, а это я уже помню, шепчет Айсулу, потому что картинка над огнем становится знакомой. Они видят тот же самый дом. У камина стоит молодая женщина, их мама, и качает на руках младенца. Сначала Айсулу, а потом и Ерлана. Ата и Ажи рядом молодые, улыбающиеся. «Смотри, это ты, когда только родилась», — говорит Ата. «Мы принесли тебя к очагу, чтобы показать духам предков, чтобы они приняли тебя в семью и оберегали». «А меня?» — ревниво спрашивает Ерлан. «И тебя», — говорит дедушка. «Ты так громко кричал, что искры из камина взлетели до самого потолка, радуясь новому джигиту». Видение тает. В комнате снова тихо, только дрова потрескивают. А Айсулу и Ерлан теперь смотрят на камин совсем другими глазами. «Ата», — говорит Айсулу, «а если я сейчас тоже загадаю желание и поглажу камень, оно сбудется?» «Ты можешь попросить», — кивает старик, «но знай, волшебство этого очага не в том, чтобы исполнять любые капризы. Оно в том, чтобы давать силу, терпение и тепло в самый трудный час. Он дает его тем, кто помнит свой род и держится друг за друга». Наступает тишина. Ерлан подползает поближе к камину и гладит самый нижний теплый камень. «Спасибо тебе», — шепчет мальчик, «что не дал замерзнуть прабабушке». Камин будто бы отзывается. Уголек внутри тихо щелкает, и на щеку Ерлана оседает теплая, чуть заметная пылинка сажи, похожая на поцелуй. Ажа встает и приносит с кухни большую пиалу с дымящимся кумысом и тарелку горячих баурсаков. «Ну, сказочники, хватит духов тревожить. Давайте-ка лучше угостимся, пока духи предков угощаются ароматом нашего чая». Они сидят у камина, жуют румяные баурсаки, запивают их кисловатым кумысом, а за окном воет ветер, но ему не пробраться в этот дом, потому что там, где живет память рода и горит огонь в старом камине, всегда тепло и уютно.